В данном видеоконтенте присутствует ненормативная лексика. Ехай нахуй! Ехай нахуй! Ехай нахуй! Навсегда! Вы не порвите там не алё. Да не, он четко по размеру козей. Вот подспустите чуть-чуть, а? Все, это он спустит к вечеру вообще. Ну, как же клей. Второй матрас, надо было второй брать, а то это подклёвано. Да заклей. Да скотч не выдержит, его заклеить нормально надо. Николай, как вы прокомментируете данную поездку? Отлично. Бля, что за дым, что за шаг? Коля! Эксперимент, смертельный номер. Ну глянь, огонь. Как на воздушной подушке. Не взорвется? Под потолком. Капец она маленькая, я люблю, чтобы ноги были у меня. Ну тогда на пляже спать будешь. Чтоб там и ноги вытянуть. Он еще можно. подспустится. Не до конца закрывай и ноги на улице. Комары, правда, заебут на эту фигня. Это колюсик. Всем привет! И с вами снова я. Дорогие телезрители. Мы следой будем Дайте нам 20 стаканчиков. Тут два блогера жестких собрались. Растиган и Казиман. Так если я буду выкладывать. Растиган, короче, подписывайтесь на него. Ну хуйло. Музычку подставь без этого слова. Уважаемые дамы и господа, мы сейчас находимся на Голубых озерах. Пройдемте за мной. Леша, веди, извини. Подожди, да я засниму. Ебало это. Обзор. И шо? Ладно, ладно, короче, мы снимаем дальше. Это мой Колюня роет холодильник, чтоб мы ели не пропавшие продукты. Рыть будет до завтрашнего вечера. Лопата. Лопата, во. Хай пацаны допивают быстрее, с бутылки выйдут. А, ну это. А ножик есть? Слушай мне сюда. Ножик есть? Конечно, есть. Серьезно? Да. Уважаемые дамы и господа. С вами влогеры. Алло, Ростик. И але Леша. Рослеша. В общем, мы снимаем обзор, короче, на вот этот костер. У тебя там Снимай. какая-то. Прыжки через костер. Run. Мне кажется, или твои волосы подарили? На спине, бля. Не, ну в обратку я в машину въебу. Я так просто. Леша, что ты делаешь? Серегу наебнуть хочу. Еба. Бой! Молот Тора, да? Еба. Не буду я своих бить. Короче, пойдем смотреть. Шашлыки у нас будут черным цветом. Дым херячий черный. Вот, Алена тоже блогер. Это Алена снимает нас, короче. Короче, говорит, дым черный идет, будет шашлык черный. Ну, короче, черный как козей черный. Совершенно верно. А вот Алена... Если есть шо. Пойдем купаться. Папа, мы мясо пожарим и пойдем купаться. Пожаришь мясо свое, пойдем купаться. Но все равно. Пойдем купаться, да? Серега, Мы будем под воду. это мой кент, который меня всегда защищает. От Ля, всяких- Алена стоит. тебя до слез. Да, Алена. от всяких преступников. Держи. Надо что-то закрыть.
Чеги, ты долго спать будешь? Он пустой. Он живой? Надо ем. Надышь. Конечно, живой. Чеги. Вставай, самогон надо пить. Поехали. Разминочку сделал, зарядку и погнали. Ой, Чеги уже танцует.